Выгляни в окошко, дам тебе горошко. Джимка, иди кушай горошек. Васька думает, задумался, это фонарик включился, он не может смотреть на фонарик. Вот это мое чудо. Он любит горошек, сейчас он его весь и съест. Пока полижет, пока распробует. Ах, какой хороший Джимми. Джимми хороший. Любит горошек. Что ты там лижешь? Сколько осталось? Было 17 штучек. Так. Это мы делаем салатик. Так, и котику пить пойдем. Саш! Бережечку выпей. Саш, ну перестань разговаривать, а? Ладно. Джимка, ешь, продолжай, Джим. Молодец. А где? Что ты? На стороне их ешь, а? Ты ж ешь тарелки. Неудобно, да? Ладно. Молодец, кушай горошек. А Тимошка любил хурму кушать. У каждого свои пристрастия. Джимми, ну что, продолжаем? Он его потихонечку весь съест горошек. Ай, ушел. Ушел со всем своим горошком, с этим. Куда ты его потащил? Съел. Потерял? Не, съел, наверное. Потерял. Идет к тарелке. Молодец. Хороший кот. Хороший кот. Не поймать, да? Тарелки не очень удобно ловить, но поймал. Хорошо. Ваське оставь, может, Васька будет. Ну, ладно, мы Ваське дадим. Любит кот горошек. И кукурузу он ест. И кукурузку ест. Наелся? Или еще будешь дальше баловаться? Ну, горошек редко ему перепадает. Такой салат мы редко делаем. Можно делать чаще. Вася не ест? Вася не ест пока. Васе никто еще не дал сегодня. Может, он сегодня тоже поел бы. Перекуси. Хорошо. Смотрите на этого котенка. Молодец, какой хороший. Ну, будешь доедать или нет? Уже наелся, наверное. Задумался. Да много, конечно. Нет, все-таки решил еще закусить. Хватит тебе. Тоже он, наверное, наелся. Все-таки еще ест. Как он чавкает, а? Вошел во вкус. Хороший котик. Мясо не дают, так хоть горохом, да? И мясо дают, мясо они не хотят. О, молодец. Хороший котик. Будешь доедать, нет? Доедать ты будешь или нет? Веська. Ну, как хочешь. Можешь доедать, можешь нет. Решил доедать. Выгляни в окошко, дам тебе горошко. В следующий раз мы тебя снимем, как ты кукурузу будешь есть, да?
А вообще-то надо снимать то, что он ест. Всегда. А ест он только кирюшки и консервы из пакетиков. Вот и все. Ну, рыбу, конечно, он иногда так ест, но не очень. Если только красную рыбу. Наелся? Молодец, хороший. Все. Все. Скажи спасибо. Молодец. Все, весь горох поел. Отлично. Приятного аппетита. Всем пока-пока. О, хорош. Кать, светит фонарик или нет? Угу. Да? Ему плохо. Ну ладно, тогда не буду снимать. Он даже глазки закрыл, потому что яркий фонарь.